Что, сестра Волка, нас с тобой ждет Хольмганг? Я лишь прошу тебя следовать уговору. Что этот малодушный болван может знать о чести? Я Карлу ничего не должен. А вот он мне сильно задолжал. Пролей хоть море франкской крови. Ни Синрика, ни других не вернуть. Не всякое зло можно исправить. Зло, добро, честь. Ха-ха, что мы о них знаем? Вся это бессмысленно. Эйвор, можно ли оправдать пролитую нами кровь? Или мы просто глупцы на подмостках Франкии, готовые сплясать в последний раз? Готовься к бою. Не лучше ли искать дружбы, стремиться к новому, смотреть в будущее? Хоть стремись, хоть нет, а все равно погибнешь. Мы исчезнем без следа, подобно утреннему туману. Прими вызов или признай свое бесчестие. Ты сам навлек на себя смерть, Сигфрид. Раз так, я с нетерпением жду грядущей тишины. Я понял, чем все кончится, как только увидел тебя. Я не хочу убивать тебя, но придется. Это безумие! Что? Нет, болтунья! Это наша суть. Еще чуть-чуть, Эйвор! Я не хотела. Ты вынудил меня. И я буду рад забвению. Тока, я... Знаю, он сделал выбор. Обрети покой в зале Одина. И за рогом меда расскажи моему отцу, какую славу я нам снискала.